Осмотр прилегающих территорий хозсубъектов заводского района расстроил главу администрации города Орла. Накануне в ходе очередного объезда с журналистами стало ясно – новые правила благоустройства и санитарного состояния, мягко говоря, не работают. Там четко написано, что входит в обязательства собственников подобных объектов. Туда входит в том числе в проведение входных групп. К входным группам относятся порожки, что мешает сделать порожки добровольно или принудительно. Что говорят правила благоустройства и санитарного содержания города? Хозяйствующий субъект, а в каждом конкретном случае это коммерческая структура, должен следить за прилегающей территорией, будь то ступеньки или фасад здания. Кем это согласовано? Это не согласовано, нет. Какие меры? Но ведется работа. Сегодня лично разговаривала с замдиректора Гипрома, и мы с ним, он мне пообещал, что он на этой неделе будет в архитектуре. Знаете, я не думаю, что архитектура вот это все согласует. И почему-то я часто слышу, это нет, конечно. Сегодня вы разговаривали, вчера разговаривали. Ну, я правда сегодня разговаривала. А до этого-то почему не делали ничего? Трава и мох начали расти через пешеходную плитку в заводском районе. Это результат отсутствия комплексной работы с арендаторами помещений, отметил Александр Муромский. Ровно как и ситуация в переулке Карачевском с вывозом мусора. Разовая. Я так понимаю, к нашему приезду технику сюда прислали? Нет. Ну, судя по обращениям, делаю вывод, что системной работы здесь нет. Что можешь сказать? Значит, Александр Сергеевич, мусор образовывается вследствие выноса с территории кладбища, ботвы, отходов, венков. Вот, и, к сожалению, люди ленятся, чтобы выкинуть непосредственно в бункер, а складывают рядом. Так делают только в том случае, когда бункер переполненный. Практика показывает. Перевозчика уже не раз просили пересмотреть периодичность вывоза мусора. Пересмотреть свою работу придется и подрядчику, который выполнял ремонт во дворе по автовокзальной 77А. Жители указывают на минусы. Когда была приемка двора, вы были на объекте? Я не был. А кто был? В связи с работой. Кого полномочий? Кто принимал объекты? Александр Васильевич Мясников. А? Мясников. Мясников кто, Александр Васильевич? Не, Мясоедов я. Мясоед. Вы участвовали в приемке? Ну, Посредственно. посредственно, так сказать, да. В смысле, вы галочку поставили? Вы участвовали или не участвовали? Александр Васильевич, знаете. Если участвовали, то один вопрос. Если не участвовали, второй вопрос. Мы с вами Дальше, на приемке ведь мы специально поставили задачу нашему заказчику, чтобы, во-первых, оплата работ была только после того, как произведена их приемка, а в состав приемочной комиссии в обязательном порядке входит помимо заказчика-подрядчика представитель старший, представитель дома. Жителям, проживающим во дворах, куда пришло благоустройство территории, надо быть активнее, в том числе и во время приемки выполненных работ. Тогда и нареканий будет меньше. Виктория Юркова, Андрей Борискин, телеканал «Первый областной».